Всем привет! Сегодня буду менять ступичный подшипник на вот таком автомобиле Mitsubishi Pajero 4. Подшипник идет вместе со ступицей, что само собой делает его дороже. как вы видели, тормозной суппорт снял, колодки немножко отжал и два болтика открутил под головку на 17. Так, одна колодка внутренняя подтерта. Желательно менять колодки. Так, теперь спереди. Снимаем шплинт, колпачок снимаем и откручиваем гайку. Ступичная гайка, которая никак не хочет откручиваться. Я ее и грел, и стучал. Пистолетом пневмо пытался открутить. Не получается. Откручивал вот такой полтораметровой трубой. Никак не выходит. Что я сделал? Здесь с одной стороны уже пропилил. И аккуратно пилил, чтобы не повредить резьбу. Здесь не столь важно. Главное он там не повредить. После чего ударил а, через вороток кувалдочкой. И как видите, пошла трещина по гайке. Попытался открутить, она тоже не откручивается. Думал прослабить ее. С этой стороны тоже. Подрезал, как только резьба появилась, все, прекратил. Все, теперь тоже попробую стукнуть, чтобы эти две половинки гайки отошли. Так, смотрите, ударил. Взял тупое зубило, поставил сюда и кувалдой стукнул. Шов разошелся и гайка прикрутилась. И вот видите, здесь разошлось. Резьба не повреждена. Выкручиваем, заодно прогоняем эту резьбу. И уже после будем откручивать задние болты. Если кто думает, что таким методом можно повредить резьбу, как я говорил, это не столь важно. Видите, на всем протяжении, где закручена гайка, резьба хорошая. Так что метод проверенный. Так вот, вид сзади со стороны шруза. Нам надо открутить вот этих четыре болта. Ну и с той стороны. Головкой неудобно подлазить. Ну, по сути, можно подлезть, но вот этот венец зубчатый для датчика АБС можно повредить. Есть у меня такой огрызок ключка на 17. Вот он хорошо накидывается. Что с этой стороны, что с этой. И трубу. Трубу одеваете. И нормально она откручивается. Так, для того, чтобы открутить вот этот болт, мне пришлось открутить вот этот защитный кожух ну и крепление тормозной трубки. Тут два болтика. раз. И сесть два. Болтики под головку на 12. Открутились вообще замечательно. Вот такая ситуация получается. Пробовал я обратным молотком подшипник этот выбить. Не получается. Стучал, стучал. И он сидит намертво, даже не шевелится. Короче, принято было решение снять все чтобы не сломать датчик АБС его видно, что пытались уже до ну, меня снимать, я фишку отсоединил. Фишка снимается, вот на усик нажимается и достается. Так, верхняя шаровая в хорошем состоянии и нижняя тоже без люфта тугая. Наконечник ну, слабенький, но люфта нету. Теперь что делаем? снимаем пыльник, ставим надставочку и будем в первую очередь с прессом пробовать вы, выдавить. Если уже не получится, тогда уже будем надставочкой, кувалдочкой бить, чтобы хоть как-то сдернуть его. Удалось мне все-таки выпрессовать. Пресс ну, с трудом справлялся, плюс я еще сам поворотный кулак грел. Только так получилось мне выдавить сам подшипник. Здесь было очень много коррозии. Так, все, сейчас очищаем по максимуму, смазываем графиткой и ставим новый подшипник на свое место. Подшипник на месте, все самое сложное уже позади, осталось только собрать. Хочу добавить, смазывайте все резьбовые соединения графитовой смазкой. Так, ну и все. Удачи в своем ремонте. Пока.